Черная среда. Так запомнился многим день депортации 23 февраля 1944 года, приведшая к человеческим потерям и разлуке с родиной на долгие 13 лет. Как это было и что пришлось пережить ингушскому народу в годы ссылки, эти воспоминания очевидцев становятся не просто темой, а целым литературным направлением. В преддверии 76-й годовщины этого трагического события встреча в библиотеке стала пропагандой такого творчества. Это та тема, которая не просто живет в памяти, она болит, она у нас все время в сердце, она все время в крови. Тема депортации играет особую роль в ингушской литературе. Она предстает непрерывным звеном трагических событий в истории народа, отражаясь в судьбе отдельно взятых героев. Муса Хадзиев – дитя ссылки. Так что источником его прозы стали собственные воспоминания. Он повествует о выдающихся личностях, обычных людях с необычной судьбой. Депортацию – это Лайсат книга. Это я про нее узнал через интернет. И увлекся ее, сразу ее судьбой. Данные были там, не так, чтобы скупые данные были. Но я на этих данных, сделав из них скелет, написал художественную книгу, роман «Лайсат». Как признается сам автор, «Лайсат и жизнь. Борьба» – самые значимые книги в его писательской деятельности. Наравне с произведениями выдающихся писателей они вошли в золотой фонд ингушской литературы, посвященной теме депортации. Сегодня они представлены в книжно-документальной выставке Национальной библиотеки. Следующая же книга у нас – это «Черная среда», это антология, куда вошли все произведения о трагической дате. Эта книга подготовлена в Национальной библиотеке и издана в рамках Года литературы несколько лет назад. Каждая страница и даже строчка в этой экспозиции – хранители истории, в том числе поэзия Аслана Кадзоева. Он написал десятки стихотворений, посвященных годам ссылки. Все они были навеяны рассказами отцов и архивными материалами. Была всегда такая цель посвятить стихотворение Казахстану, который в свое время принял наш народ, как мог в тех условиях. Как получалось, как бы приютил, обогрел, благодаря чему народ в целом, в общем-то, и выжил, потом смог вернуться на родину и восстановить свой дом на этих родных камнях. Очень пронзительно рассказывают о депортации строки знаменитого романа Саида Чахкиева «Золотые столбы». В книге подробно описывается роковой день 23-го, долгая дорога, прибытие и сама жизнь в Казахстане с сибирским климатом. Произведение в будничных красках описывает жизнь людей со статусом переселенца и политическим клеймом «враг народа», но продолжающих при этом верить в свою страну и готовых отдать за нее жизнь. Эту книгу должен прочитать каждый. Сегодня, благодаря сотрудникам Центра «Доступная среда», она записана в аудиоформате, шрифтом Брайля и в укрепленном плоскопечатном формате для слабовидящих. Они ничуть не меньше заинтересованы, хотят глубже понять эту трагедию, лучше ее осмыслить, побольше о ней узнать. В этой связи информация об этой трагедии, ее доступности незрячим людям тоже для нас является приоритетным, обеспечением доступа к этой информации. «Золотые столбы», баллада о выселении, «Жизнь, борьба», «День скорби». Это не просто художественная и научная литература. В ней жизнь сотни людей, перенесших все тяготы переселения. Для многих из них холодные степи Казахстана стали последним пристанищем. Самые сложные воспоминания, которые в Национальной библиотеке собрали в единое целое. Эта тема очень широко развернута в нашей литературе. До сих пор, даже сегодня, готовясь к мероприятию, я обнаруживала, что наши писатели продолжают трудиться над произведениями именно по теме. Но это, видимо, на генетическом уровне эта трагедия передалась и современным молодым людям. Ингуши говорят, нет ничего, что не имело бы завершения. Эта ссылка тоже закончилась. Доказали всем, что единый и сплоченный народ сломить никому не удастся. Главная задача нашего поколения – хранить и беречь память об испытаниях, через которые пришлось пройти нашим предкам.
Жарадат Хулхоева, Хаваш Гойгов, Новости 24.